Всем привет! Я сейчас, как видите, лежу под покрывалом. Блин, это какой-то кошмар. Я просто чувствую себя медведем в берлоге, которому тяжело выбраться, потому что незачем выбираться, потому что снова пришла зима. Если посмотреть за окном, то там все белым-бело. Снега по колено, и неудивительно, что сегодня было так тяжело просыпаться. Меня прям проваливало в сон то и дело. Снились постоянно какие-то такие активные приключения. Все было такое красочно занимательное, что я прям моментально из одного сон в другой. Мне 3 раза звонил будильник, я 3 раза просыпалась, и 3 раза меня заново закидывало в мои грезы. Короче говоря, надо сейчас как-то встать. Хотя я уже, в принципе, встала, почистила зубы, налила себе чай и поесть сделала. Но я не могла пройти мимо опять этого покрывала. Оно очень классное, очень теплое. Прям вот вы спите под ним, и вообще все у вас замечательно. Вот. Кстати, у меня есть другое покрывало, но оно почти на 100% из-за искусственного какого-то там полиэстера, что ли, и спится под ним вообще никак. Под ним очень жарко моментально, и скорее вы получите кошмар, чем полноценный, хороший, интересный сон. Вот. А вчера я, между прочим, вот она я, сонная. А вчера я шла домой, именно, да, шла, хотя я звонила по телефону, и 2 моих собеседника говорили: ты что, реально идешь пешком? Да ты посмотри, какой ветер, и мы даже через телефон слышим, что у вас там задувает. Я говорю: ну извините, на проезд деньги не взяла. Кстати, это один из немногих случаев, когда я пожалела реально, что я не взяла денег на проезд и шла пешком. Вот, смотрите, ко мне даже кошка пришла, она тоже обожает это покрывало. И даже в угоду съемки пришла, потому что фотографироваться, записываться она не любит, но покрывало она это обожает. Данюля, иди сюда. Надо ей вот так сделать место. Данюля. Покрывало приманивает всех. Данюсечку. Ох ты, лапка. Ладно. Так, о чем я говорила? Не знаю, в общем, что она там все время ищет в этой дырочке между диваном и стеной, но ей там лежать самое оно. Так вот, я шла, скорее хотела добежать, реально был сильный ветер, и мне было настолько неуютно, что я решила сократить дорогу путем разговора по телефону. Вот. Потому что обычно мне путь кажется короче, если я с кем-то разговариваю. Данильчик. Вот такие вот дела. Вчера я шла, наблюдала такую потрясающую картину. Во-первых, утром листья порывами ветра бросалось с стороны в сторону, и вообще из стороны в сторону. Я вообще не понимаю, как синоптики могут говорить, что направление ветра, допустим, северо-западное, когда даже по тому же уличному мусору можете определить, что направление ветра любое. И за 1 минуту оно может быть в 4 разных направлениях. Вот. Я наблюдала за всеми этими плясками. А вчера, когда шла домой, листья, знаете, такие водовороты закручивало. Было серое такое небо, прям вот то ли дождь, то ли снег. Действительно такая погода. Последние дни, то есть вот предзимье прям. И реально было такое чувство, что сейчас откуда-то из-за угла вылетит тетка на метле, потому что Хэллоуин, и пора ставить тыкву. Вот, вчера была такая реально хэллоуинская погода. И сейчас я бы вам, конечно, показала, что за окном, но мне опять же так не хочется убираться из-за этого покрывала. Это какой-то кошмар. Хотя надо. Я перманентно опаздываю на работу из-за того, что я медлю. И я представляю, как сегодня людям тяжело. Сразу в тапки свои ноги, тапки мои классные. И что их
ни на что не променяю, хотя их уже давным-давно надо выбрасывать. Ой, ну, слава богу, хотя бы отопление не отключили, и нормально. То есть, видите, даже на окне вот такая вот штука ледяная. Кто-то даже неспешно идет, я бы на его месте поторопилась. Вот еще раз мои цветочки. Пересажены, видите, уже в другой горшочек их пересадили, чтобы было посвободнее. Эти, мне кажется, они что-то не прорастут, им тяжело. И здесь тоже фигня какая-то. Вот. Ну ладно, посмотрим. Кстати, в последние дни нереально все время хочется есть. Цветочки мои уже пожухли, стоят они почти месяц. Все, товарищи, идем домой. И смотрите, уже опять тепло. Правда, не светло, пасмурно. И, ну, не сухо, но, видите, в некоторых местах дорожка сухая. Так что гораздо лучше. И, следовательно, я иду пешком. Какая-то бесконечная неделя сурка. Неделя-день сурка. Потому что я вам уже сказала, что начиная со вторника уже хотелось в пятницу. Я вот думаю, сейчас... Ну, блин, такая дурацкая шапка. Полный карман мелочи, и мне... И все зовут, блин, какой ужас. Короче, здесь зимний мусор-пакет. Второй день подряд пытаюсь найти в продаже помидоры. Сегодня сделаю еще одну покупку. Зайду в магазин продуктов, посмотрю, может потом есть помидоры сегодня. Очень хочется. Я все-таки решила одеться еще на перчатки. Капюшон, поэтому выгляжу еще дурацкие. Знаете, у меня проблема, он не хочет записывать в формате 720 на 1080 телефон. Следовательно, когда я обрабатываю видео, то есть занимаюсь монтажом. Изображение. Опять, смотрите, рядом с елочками идут нашими. Еще, конечно, холодновато еще идти. Ну, я имею в виду. Блин, смотрите, я, короче, поняла. У него фронталка не работает в режиме. Ой, до меня только дошло вообще спустя полгода пользования телефоном. 15:11. Для меня нужно, что только вот в таком виде он снимает нормально. То есть вот так вот, видите, я выгляжу ничего. А если снимать на фронтальную камеру, то он записывает в каком-то другом разрешении. И, следовательно, при обработке видео всякие разные непонятности в изображении случаются. Vegas мой не воспринимает формат 3GP, в котором записывает телефон. Это очень прискорбно. У меня подвисает Vegas, как только я загружаю в него файлы, которые подлежат обработке. Не происходит запись в нужном мне формате. То же самое в Vegas. То есть при просчете файла, при рендеринге. То есть приходится попробовать в каком-то другом формате записать. Например, может такое быть, полчаса проходит рендеринг. Загрузилось там за какие-нибудь 10%. Дальше Vegas закрывается, выдавая неопознанную ошибку. Иногда бывает YouTube при процессинге видео там остаются какие-то 5%, например,
видео загрузил, дальше процессинг происходит. И остается на 5%, то есть буквально считанные минуты или секунды, и он все включит. То есть все на смарку. Формат видео в итоге сказывается на размере файла. И если приходится, подчеркиваю, приходится, хотя это неправильно, мне записывать в AVI формате, то там 10 минут видео может там 40 гигабайт занимать. И, слава богу, быстрый интернет, и получается, с интернетом довольно быстро на YouTube загрузить, но все равно неохота 6 часов ждать. Иногда приходится ставить на ночную загрузку. И вот недавно получилось так, что 37 гигабайт видео при процессинге сбросились. В итоге капут. Мне пришлось заново ставить на загрузку и просто надеяться на авось, что в этот раз прокатит. Второй раз, к счастью, прокатило, потому что если не прокатило бы, я вообще не знаю. В общем, в прошлые выходные, когда я монтировала видео, я переругалась, конечно, ужас. И вместо отдыха на выходных мне пришлось целый день и целую ночь просидеть с монтажом, обплевываясь и пытаясь что-то вменяемое создать из заснятых фрагментов на этот телефон. Еще хотела с вами поговорить про свой маршрут. Вот, сейчас я примерно на половине пути. И спустя полгода, я только отработала и только сейчас разобралась вообще с транспортом, потому что в час пик, 6, когда вы выходите с работы, буквально там, мне до остановки 5 минут идти. Господи, сейчас лучше, конечно, не снимать, ведь впереди такое плотное движение, а вот сейчас как раз час пик. И сейчас мы будем выходить дорогу, очень, конечно, опасно, потому что полно нетерпеливых водителей, которые желают проехать в приоритете, не уступая дорогу пешком. Да, в час пик ехать с центра города невозможно. Вам приходится ждать. Как я зимой очень намерзла на этих остановках. Приходится ждать где-то 15-20, а то и 25 минут. Дубела я вообще конкретно в мороз. Стоя на остановке, дожидаясь хоть чего-то. И ничего не ехало. Может сейчас зайти и смотреть здесь помыло. Короче, я поняла, что нужно выходить с работы где-то за 5 минут, только тогда ты успеешь поймать любой транспорт. То есть едут и маршрутки, и автобусы, и ты успеваешь до закрытия переезда. Потому что когда закрывается переезд, это все, это пипец полнейший. В общем, приходится мне выходить раньше. В итоге, когда я выхожу где-то 17:55, я попадаю и на маршрутку, и на автобус. И все это очень удобно. И добираюсь домой чуть ли не за 5 минут. Когда я выхожу в 6, и, следовательно, уезжаю в 6:25, в 6:30 с остановки, я попадаю в всевозможные пробки, светофоры и прочие такие вот traffic jams. Сейчас вам покажу. Видите, домик. Очень странный домик, потому что рядом с ним стоят машины, а вообще эта территория заброшена. И там никогда не горит свет. Вместе с тем, нередко я наблюдаю, что машины уезжают с главного входа. То есть какая-то движуха там происходит. Хотя никаких обозначений нет, что это жилое здание или какое-то общественное. То есть что-то там свое творится. Вот видите, унитаз. Тут много чего такого есть на помойке. Видите, даже куртку повесили.
Ну, кому может пригодиться, берите. А я на этой помойке с работы шла. Как-то помню, весь путь проделала с работы, не увидела ни одной помойки, ни одной мусорки. И мне пришлось нести пакет со сменкой. Но это были угли. И я только до этой помойки их донесла, потому что раньше на пути ничего не встретила. Короче, считаю, уже около дома нахожусь. И только одна помойка. Дальше у нас, видите, впереди стройка. Уже отморозился палец. Стройка, неизвестно, что строит. Возможно, какой-то либо торговый, либо офисный центр. Но я вам как-то уже говорила, что буквально через вот этот розовый дом строится еще один торговый центр. И спрашивается смысл, учитывая, что напротив, через дорогу, еще один торговый центр. То есть как-то я вообще не знаю, что происходит. Все равно это лучше, чем то, что было раньше. Потому что раньше вот как бы был наш район, и в нем вообще ни магазинов, ни аптек, ничего не было. То есть ты тупо должен идти за 3-9 земель, чтобы сходить себе каких-нибудь продуктов купить. Потому что лучше магазин через шаг, чем через 500 метров. Здесь вот очень страшно у нас идти. Потому что вечно с крыши может вылиться какая-то гадость. Чаще всего лед, и чаще всего здесь не огорожено. И могут происходить всякие неприятные инциденты. На таком холоде даже телефон не сразу срабатывает на запись. Все такие домики, когда их только покрасили. Вот это, например, был ярко лимонный. Следующий розовый последний. Ну вот, если идти чуть вперед, там будет мой бассейн. Здесь у нас вообще спортивный комплекс, но видите, поле хоккейное, оно покрыто травой. Так, дальше я, наверное, пройду вперед. Хотя можно было бы туда вот свернуть, вот этот странный отбор. Я вообще не представляю, как запахалась. Жутко мне. Жарко, еще в этой шапке шерстяной или какой-то, наверное, кожаный. Но ветер такой противненький. И вообще-то выгляди, смотрите, пойдет дождь. Все так серо. Дальше у нас впереди тоже спортивный комплекс. Ну, вернее, здание одного спортивного комплекса. То, что мне вообще повезло, что я живу в таком спортивном районе. И мне очень удобно ходить в бассейн. А я думаю, кстати, некоторые, большинство добираются с другой стороны города или вообще даже из других городов. Активно перебираю ногами. Даже идут. Так что просто смотрим, как со скоростью метеорита преодолела это расстояние. Вам покажу вот этот вот строящийся объект. Непонятно, что это, непонятно, кто там, на чем там играет музыка. Готовятся какие-то харчи. А днем якобы идет стройка. Хотя вот сейчас, например, все, стройка закончилась. Так что это очень подозрительно, что это. Ну, вообще по форме похоже на какой-то, скорее всего, офисный центр. Потому что куда еще строить продукты, если вот там у нас продукты, здесь вот рядышком магазин с продуктами, через дорогу еще один магазин, так что вряд ли. Все, ладно. Спасибо большое, что смотрели. Увидимся в следующих подвижках. И всем пока.